Добрый вечер, друзья. Зауралье, Курганская область. Сейчас мы из теплой бытовки выйдем на улицу, посмотрим, как там ветерок. С ветерком у нас порядок. Сейчас ехал по дороге, просто по приборам шел. Вот тут за пару часов намело снежка. Ну, ветер стал не такой эффектный, как был. Ну, в общем, тоже неплохо. Веселуха. Тут как-то потише. Непонятно почему. По дороге просто невозможно ехать было. Вот стройка у нас тут продолжается. Ребята накидывают уже кровлю. Профлист. Все потихонечку идет своим путем. Но ветер, правда, стало потеплее. Тут было 28, и стало 26, и пошел ветер. В общем, мы тут развлекаемся. Дорога уже кое-где передута. Но ничего, переживем, Бог даст. Скоро весна. Я, правда, об этом говорю уже весь последний месяц. Ну так тоже ничего, нормально. 22, что ли, там. Показывает, плохо видно. Поставил ночной режим. Но ветерочек некомфортный совершенно. Снежочек летит. Весело. В общем, бьется в теплой печурке огонь. Только там сидеть где-нибудь. И погода еще шепчет. Займи да выпей. Вот маленько нам тут подбрасывает горстями. Вот такая веселушечка у нас хорошая. Спасибо за внимание. Всего вам доброго. Тепла, теплой грелки и скорой весны. Всего вам доброго. Берегите себя.